Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души и истины, и живи с детства и ся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, прииди, селися в ныне, чисти на всякие скверны, и спаси, блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши, имя Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и си на небесе, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, окажи, и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи мне почтися, да постыдятся и посрамятся, ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся, хотящие не злая, да возвратятся аби, стыдящиеся, глаголющие ми, благо же, да возрадуются, возвеселятся Тебе все ищущие Тебе, Боже, и да глаголют выну, да возвеличится Господь, любящий спасение Твое, аз же нищесть мою Бог, Боже, помози мне, помощник мой, избавитель мой, си Ты, Господи, не закосни. Откуда начну проклятие окаянного моего жития деяний, коли положу начало Христе нынешнему рыданию, но якобы благоутробен дашь мне прегрешений оставление. Гряди, окаянной душе с плотью Твоею, здесь ждителю всех исповежьте, и останете прочее прежнего бессловесия, и принеси Богу покаяние слезы. Первозданного Адама преступление поревновав, познав себе обнаженный от Бога и пресносущного царствия и сладости грех ради моих. Вы мне, окаянной душе, что уподобилась Иси первой Еве, видела бы Иси зле, и уязвилась Иси горце, и коснулась Иси древа, и вкусила Иси дерзоста, бессловесное снедень.
вместо его чувственное, мысленное небытие его, во плоти страстный помысл, показуя сладкое и вкушая присно горького напоения. Достойный из Едема изгнал бы есть, як мне сохранив едину твою спаси заповедь, Адам. Аже чё постражду, отметая всегда животное твоя словеса. Пресущная Троице, вот единицы поклоняемые, возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Имени Христа и вовеки веков. Аминь. Богородице, надежде предстательству тебе поющих, возьми бремя от меня тяжкое греховное, яко владычице чистое, кающийся, приими мя. Земле, внушай глаз, кающийся к Богу и воспевающий Его. Во мими, Боже, спаси мой, милостью Твоим оком, прими мое теплое исповедание. Согреши, паче всех человек, единцы греши в Тебе, но щедрый, как Бог, спаси творение Твое. Вообрази их моих страстей безобразие, любосластными стремлениями погуби их ума красоту. Буря злых обдержи, благоутробни, Господи, но яко Петру и мне руку простри. Оскверни плоти моя ризу и околях, еже по образу спаси и по подобию. Омрачих душевную красоту страстьми сластьми, всячески весь ум перц сотворих. Раздрав ныне одежду мою первую, южими исказишь дитель изначала, и оттуда лежу наг. Облековьте раздранную ризу, юже изгнам изми советом, издыждуся. Слезы блудницы щедрый и аз предлагаю, очисти мя, спаси, благоутробием Твоим. Возрех на садовную красоту и прельстихся умом, и оттуда лежу наг и срамляюся. Дело же на Христе моем, всеначальница страстей, продолжающий на мя беззаконие их. Единого Тя в трех лицах, Бога всех пою, Отца и Сына, и Духа Святаго. Ты мне и присно, и вовеки
Пречистая Богородица Дева, едина всепетая, море прилежно, воеже спастися нам. От Господа иногда Господь одождив, землю Содомскую прежде попали. На горе спасайте души, яко желатоны, и все гор угонзай. Бегай запаление душе, бегай Содомского горения, бегай тления божественного пламени. Согреших тебе един аз, согреших почти всех, Христе спаси, да не презреши меня. Ты еси пастырь добрый, взыщи мне агнца из заблудшего, да не презреши меня. Ты еси сладкий Иисусе, ты еси создатель мой, в тебе спаси, оправдаюся. Исповедуюся тебе спаси, согреших, согреших те, но славе остави ми, яко благоутробе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О Троице и Единице Боже, спаси нас от прелести и искушений и обстояний. Радуйся, благоприятная утроба, радуйся, престоле Господень, радуйся, Мати, жизни нашей. Дел Твоих да не предреши, создание Твоего да не оставиши, правосудие. Аще един согреших, яко человек,
паче всякого человека, человеколюбче, но имя ж яко Господь всех власть оставлять и грехи. Приближается душе конец, приближается, и не родишься, не готовишься, время закрещается восстание, близ преддверих судья есть, яко сони, яко цвет, время жития течет, что в суе метем все. Воспряни в душе моя деяние твоя, я же соделаюсь и помышляю, и сия пред лице твое принеси, и капли испусти слез твоих, рцы с одерзновением, деяния и помышления Христу, и оправдайся. Не быть житий греха, ни деяния, ни злобы, я же о спасе, не согрешив умом и словом и произволением, и предложением и мыслью, и деянием согрешив, яко и никто же когда. Отсюду и осужден бы их, отсюду препрен бы их осокаянный от совести своя. Я же ничто же в мире нужнейшее судье, избавитель мой вече, пощади и избави, и спаси мя, раба твоего. Лестницею же видя древних великих патриархов, указание есть в душе моя, деятельного восхождения, разумного восшествия, аще хочешь убодеянием и разум озрением пожити, обновися. Зной дневный претерпе решение ради патриарх, и мраз ночный понесе, на всех день снабдение творя пасы, труждаясь и работая, да движение сочетает. Жены медве разумей, деяние же и разум и зрение, лию убодеяние, яко многочадную, рахиль же разум, яко многотрудную, ибо кроме трудов, ни деяния, ни зрения души исправитеся. И раздельное существо, неслитные лица богословлитя, троическое единое божество, яко единоцарственное и сопрестольное, выпьюте песнь великую вышних трегубо песнослови мою. И рождающий, девствующий, пребывающий боюду естеством дева, рождеясь, обновляет законы естества, утроб же рождает нерождающее, Бог одержи хочет, побеждается естество чин, творит Бог, или как хочет.
прощи житие мое предов присно. Тьма бо бысть и глубока мне мгла ночь греха, но яко дне сына спасти покажи мя. Рувима подражая каянная, судей беззаконный и законопреступный, совет на Бога Вышнего, осквернив ложе мое, яко отче е он. Исповедуйся тебе, Христе Царю, согреших, яко прежде Иосиф, братья, продавши чистоты плод и целомудрие. От сродников праведной душе связайся, продайся в работу сладкий, во образ Господень, ты же вся душе продалась и си злыми твоими. Иосифа праведного целомудренного ума подражай окаянной и неискусной душе, и не оскверняй себе словесными стремлениями присно беззаконующий. Аще в рове поживей иногда Иосиф, владыка Господи, новообраз погребения и восстания твоего, аже что тебе, когда сецевое принесу. Тя Троица слави, единого Бога, свят, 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 свят еси Отче, Сын и Душа простое существо, единица присно поклоняемая. Из Тебе облечейся мое смешение нетленное, безмужная Мать и Дева, Бог создавай веки, и соедини себе человеческое естество. Слезы спаси очи мою, из глубины воздыхания чистое приношу, вопиющий сердцу, Боже, согреших ти, очисти мя. Уклонилась си душе от Господа твоего, як же Дафан и Аверон, но пощади, воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная тебе покрыет. Яко юница душе рассверепевшая, уподобилась иси Ефрему, яко серно оттенец сохрани житие, вперивши деяние ум и зрение. Рука нас Моисеева дуверит, душе, как и может Бог прокаженное житие убелите и очистите, и не отчайся сама себе, аще и прокаженное си. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Троица есть просто, нераздельно, раздельно лично, единица есть естеством соединена. Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Утроба Твоя Бога нам роди, воображенно по нам. Его же, яко Создателя всех, моли Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Согреших беззаконовых и отверов заповедь Твою, как и во гресех произведовся, и приложих язом трупы себе, но сам меня помилуй, как и благоутробен Отцев Божий. Тайное сердце моего исповедь Тебе, судьи моему, вишь мое смирение, вишь и скорбь мою, и вон ми суду моему ныне, и сам мя помилуй, яко благоутробен Отцев Божий. Саул иногда, яко погуби отца своего, душе услята вне запад царства, обретя к прослутию. Но блюди, не забывай себе, скотские похоти твоя, произволивши, паче Царства Христова. Помилуй да, Боже, помилуй да. Давид иногда, Бога Отец, аще согреши сугубо, душе моя, стрелою убо устрелен быв прелюбодейство, копьем же пленен быв убийством томлением, но ты сама тяжчайшими делами не дугуешь, самоходными стремлениями. Помилуй, Боже, помилуй нас.
совокупил его Давид иногда беззаконие, беззаконие, убийство же любодейство растворив, покаяние сугубое показа Абе, но ты сама, душе лукавнейшая, соделайся, не покаявшися Богу. Давид иногда вообразит, писав, як на иконе песнь, ей же деяние обличает, я же судей зовы, помилуй мя, тебе во единому согреших всех Богу, сам очисти мя. Троица просто нераздельная, единосущное естество едино, светове свет и трято сви, едино свято поет, це Бог Троица, но воспой прославе живот и животы, душе всех Бога. Поем тя, благословим тя, поклоняемся ти, Богородительнице, яко нераздельной Троице, породила еси единого Христа Бога, и сама отверзла еси нам сущим на земли небесною. Согрешивши, спаси, помилуй, воздвигни мой ум к обращению, прими мякающегося, ущедливо пеюще, согрешивте, спаси, беззаконного помилуй мя. Колесничек Илья, колесницу добродетели вшед, як и на небеса, но шашися превыше, иногда от земных, сего уба, душе моя, восход помышляй. Елисей иногда приеми на телину, приятцу губы и благодать от Бога. Ты же, душе моя, сияние причастилась иси благодати за невоздержание. Юрданова струя первой минуте или иною, Елисеем ста сюду и сюду, ты же, душе моя, сияние причастилась иси благодати за невоздержание. Сумлетит иногда праведного среди о душе нрава благим, ты же не ввела иси в дом ни странно, ни путника, тем же чертога изринешься вон рыдающим. Гиезе подражал Иисе каянны, разум скверный всегда душе, его же сребролюбие отложи по ней на старость,
бегай гиенского огня, отступивших злых твоих. Безначальный Отче, Сынице безначальный, утешителю благие души правы, Слово Божие родителю, Отца безначальное Слове, души живы и зижди, Троице единице, помилуй мя. Яко от общения червленицы пречистые, умные багряницы Эммануилева, внуч во чреве твоем плоти скася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Струпися, тело болезнися, недугу и дух, слово изнеможе, житие умертвися, конец преддверих, тем же моя каянная душе, что сотвориши, егда приедет судья, испытати твоя. Моисеевы приведокте душе мир бытие, и от того всезаветное писание, поведающий тебе праведное и неправедное, они же вторые о душе подражали си, а не первые в Бога согрешившие. Закон изнеможе, празднует Евангелие, Писание же тебе небреженно быть, пророцы изнемогоше, и все праведное слово струпи твое душе умножишься, несущу врачу, исцеляющему тебя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Но привожу тебе Писание указаний, водящие тебя душе к умилению. Праведным убопревнуй, грешный же отвращайся, и умилостиве Христа, молитвами же и пощеньми, и чистотою, и говением. Христос вочеловечился, призвав к покаянию разбойники и блудницы, душе покайся, дверь отверзлися царствие уже, и предвосхищают е фарисеи и мытари, и прелюбодеи кающиеся. Христос вочеловечися, плоти приобщися ми, или ко суть естества, хотелем исполни греха кроме, подобие тебе в душе, и образ предсказует своего снисхождения. Христос волхвы спасе,
пастырин созва, младенец множество показа мученики, царца прославим, и старые вдовицы, и же не превновал неси душе, ни деянием, ни житию, но горе тебе, негда будешь судитесь. Пости все Господне 40 пустыни, последи взалка, показывай человеческое душе, да не разленившися, аще тебе приложится враг, молитвой же и постом от ног твоих отразится. Отца прославим, Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной, Единице по существу, яко Святую Святыми животу и животом, животворящему и просвещающему концы. Град Твою сохраняй, Богородительница Пречистая, Тебе бы все верно царствуй, в Тебе и утверждается, Тобою побеждай, побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Андрей, честный отче треблаженнейший, пастырь украинский, не престай моляси о воспевающих тебя, да избавим все гнева и скорби, и тление, и прегрешений безмерных, чтущи твою память верну. Помощи Вышнего, крови Бога Небесного во дворица, речет Господи, весь заступник Моисей, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавит меня от сей телов, чеславеся мятежно, плечма своему осенит тебя и под крыле Его надеешься, оружием обудит тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, стрелы летящие во дни, от вещи во дне приходящие, срящие беса полуденного, падет от страны твоя тысячи тьма, одесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узреши, яко ты, Господи, упование мое вышнее положилось, и прибежище твое, не приидет тебе зло и рано, не приближится телеси твоему, яко ангелом своим заповеся тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда преднейшего камень ногу твою,
наспеды Василиска наступишь и попереши льва и змея, яко на мя уповая избавлю и покрыю, и яко познай имя мое, воззовет ко мне и услышу его, с ним есть скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава.